Добрый день, дорогие друзья! Сегодня на площадке Общественной палаты Республики Саха-Якутия у нас проходит такая очень хорошая, увлекательная встреча в формате мастер-класса, куда приехал наш дорогой, уважаемый, любимый друг, наш, можно сказать, уже гость. Можно сказать, что Маргарита Арвитовна, нашей представитель Якутии, можно пропитавшая культуру народов, проживающих на этой территории. Она посетила Якутию уже, посещает не первый раз. На моей памяти, с моим участием уже второй раз, это было летом, в июле 2022 года, насколько я помню, да? Да. И у нас такая прошла очень теплая, хорошая, дружественная встреча. Мы ездили в Артодойду, где мы говорили о развитии межэтнической журналистики, мы говорили о развитии туризма, непосредственно о развитии брендирования в целом в нашем регионе. А Маргариту Арвитовну знаете вы все, наверное, да, сферы журналистики, потому как она является представителем межэтнической журналистики, руководителем. Но кроме того, она является членом Общественной палаты, заместителем председателя комиссии по межнациональным, межрелигиозным и миграции. Да, и вопросам миграции. Да. И председателем комиссии является Зорин Владимир Юрьевич, но так как я в предыдущем составе, седьмом составе, 3 года проработала в составе Общественной палаты Российской Федерации от Якутии, мы с Маргаритой Арвитовной тоже очень активно взаимодействовали в этом направлении. И очень рада вас приветствовать, лично себя. И в начале, обычно в конце, но мы вначале хотим вам сразу предоставить, выполнить нашу общественную миссию. По итогам предыдущего года был составлен доклад о состоянии гражданского общества. Вот, и поэтому хочу вот этот доклад вам, конечно, вручить для работы вашей дальнейшей. Спасибо большое. Вот. Я могу сказать, что вот наша комиссия, она тоже будет теперь представлять ежегодный такой вот как бы свой доклад. Именно наша комиссия. И с прошлого года впервые в общем докладе гражданском обществе, который представляет Общественная палата, у нас был отдельный раздел по межнациональным отношениям, иммиграции и так далее. Поэтому, ну, собственно, такая, мне кажется, что важно. И такого до этого не было. Это сделали мы в том составе, да. И это тоже очень важно, потому что мы фиксируем состояние гражданского общества. Это и для истории хорошо, и рабочий документ очень хороший. Ну, спасибо это наша большое. Основная миссия. Да, и в августе, вы все знаете, у нас в Якутске прошел форум сообщества Общественной палаты Российской Федерации, где вот это направление тоже очень активно обсуждалось. И мы рады вот этому нашему общему деятельности, взаимодействию в этом направлении. Но вы здесь выполняете миссию, самую свою основную, вот ваша цель визита, вы о ней поделитесь, конечно, но я хочу представить еще нашего основного организатора. Это Семенова Ольга Ивановна, является директором детского издательства «Кескил» имени Мординова. Ну и она стала членом Российской гильдии межэтнической журналистики. Да, поэтому вот это наши основные ключевые сегодня эксперты, 2 человека, которые будут, наверное, вести это мероприятие. Поэтому разрешите вам слово предоставить. Спасибо. Спасибо большое. Друзья, у нас в таком рабочем режиме, да, все это будет происходить. Значит, что мы придумали? Мы вот очень много видим ситуаций, когда вот я очень много езжу, я вижу, как интересно живут регионы, что много всего есть любопытного, но вот как-то на общий уровень, вот у нас, знаете, если послушать и посмотреть нашу там новостную повестку по стране, что в телеграм-каналах, что в официальных СМИ, такое ощущение, что страна катастрофа. Да? То мы горим, то мы, значит, там что-то там, то мы тонем, то мы горим, то еще что-то у нас такое нехорошее происходит, то мы деремся еще. Да, у нас еще конфликт бывает, иногда на межнациональной почве. Да, вот такая страна. Но на самом деле, вот я очень много езжу, то есть у меня там в прошлом году было, ну, я долеталась до того, что у меня уже организм отказался со мной сотрудничать. Да? Вот, у меня было 64 перелета в прошлом году. Вот, ну, то есть практически иногда несколько раз в неделю. Да, было, потому что 52 недели в году, да, у меня было 64 перелета. И я вижу, что я действительно не первый раз в Якутии, первый раз я появилась больше 20 лет назад, и я вижу, как меняется и республика, как меняется Якутск, и я очень радуюсь каждый раз, да, очень люблю якутские украшения. Те, кто смотрит мой канал, прекрасно знают, что первым делом у меня были якутские украшения, да, именно здесь приобретенные. И я вижу, что вот этот диссонанс очень сильный между тем, как на самом деле живут регионы и как мы представляем о себе в информационном пространстве, как мы живем. То есть в информационном пространстве не страна, а катастрофа,
и вечные проблемы. А на самом деле мы живем богатой, интересной жизнью, и все, без исключения регионов, действительно сейчас, ну как-то они, не скажу, что возрождаются, но в них становится все лучше и лучше. Много всяких интересных вещей, у каждого свое появляется. Но вот это никуда не проявляется. Можно говорить, ай-яй-яй, какие плохие там, я не знаю кто, те, кто ведут телеграм-каналы, ай-яй-яй, какие те плохие, те, кто на федеральных там новости верстают, еще, вот все вокруг плохие. Но можно, конечно, так говорить и продолжать, и ситуация останется такой же. А можно пойти с другой стороны, потому что все-таки информационное поле, оно сейчас характеризуется тем, что его формируют сами пользователи. Мы его формируем. Каждый из нас не только потребитель этой информации, но и человек, который туда что-то может разместить. И это может, он может менять эту ситуацию за счет своей активности. То есть если раньше вот у нас в традиционных медиа есть, значит, вот такие рупоры с горы, да, это, значит, там журналисты, и только там в один конец все идет, то сейчас, благодаря социальным сетям и всем остальным, мы можем тоже на это все влиять. А вот вопрос, влияем ли мы? Вот что мы делаем для того, чтобы вот это искажение, а я просто вам честно заявляю, что это искажение, что же страна так не живет. Вот она не живет катастрофой. Она живет нормальной, интересной, очень богатой жизнью, которой вообще можно очень здорово позавидовать тем, кто живет в других странах. Вот у нас, правда, много чего есть такого, что им даже еще не снилось, они даже близко не подходили к этому. Да, у нас это есть, но вот мы это как-то стесняемся, что ли, выпячивать, мы стесняемся этим гордиться, да, а это плохо, вот это неправильно, потому что то, что мы не воспроизводим в информационном пространстве, мы это теряем. Или же нам рассказывают, что, ну, опять, что мы этого не имеем, да, или что, ну, в общем, много всего может быть. То, что ты не воспроизводишь каждый раз и не гордишься, оно от тебя уходит. Ну, есть даже пословица, что, как бы, да, не имеешь, не хранишь, потерявши, плачешь. Да? Но вот очень не хочется что-то потерять из того богатства, которое есть. И вот здесь большой вопрос, а как местные сообщества могут влиять на информационную картину и на представление региона в целом. Не обязательно, вот когда мы приехали, да, 2 года назад, да, мы проехали летом, и очень многие ролики собрали миллионные просмотры, вы это видели, да, причем самые такие вот даже простые, там, я какие-то ролики я ожидала, что они соберут, а какие-то я вообще не ожидала. Например, я не ожидала, что на миллион залетит ролик, когда я вот рядом там в центре, напротив Дома правительства, мы снимали, помните, эти самые бугорки на асфальте, да, когда вот этого, да, ах, это что, вулканы, не вулканы, да, и так далее. И прямо это вот люди начали отзываться, а вот у нас, да, мы даже не на вечной мерзлоте, а у нас вот да, такое, сякое, да, и, ну, они посмотрели, о, как интересно, оказывается, вот это, и, ну, то есть больше миллиона людей, это больше, чем население Якутии, узнали, что вот здесь вот есть такая особенность, что есть вечная мерзлота, и выпирает вот эти опоры для старых домов. И что каждый год их заравнивают, и опять выпирают, и такие кругляшки, значит, в самом центре есть, да. И, ну, вот таких вот деталей, они, казалось бы, мелкие, да, но когда они с таким позитивом поданы, да, что это, можно было сказать, смотрите, какой кошмар, Якутия не умеет класть асфальт, вообще алмазов много, асфальт не научились класть. Это, между прочим, я не придумала, когда 15 лет назад я сюда привезла вот пул журналистов на ИСАХ, это вообще был первый раз, когда мы просто привезли, наша гильдия привезла журналистов не на негативный повод, а на позитивный повод. И я уже говорила, что мне приходилось буквально уговаривать главных редакторов, чтобы они отпустили. Они говорят, там не будет материала, зачем мы вам будем давать съемочную группу? Они ничего не привезут, они только потратят время. Я говорю, зуб даю, привезут, вот отпустите. Да? И действительно все приехали, было очень много материалов, и тогда это на самом деле в России был первый пример такой прорыва информационной блокады, когда про национальный вопрос говорили неплохо, не драки, не конфликты, а рассказали о празднике ИСАХ. Было 25 значит, журналистов, из них было 3 съемочные группы. И был и ТАСС, и РИА, то есть вот прямо всех ведущих я привезла сюда, да, и мы тогда вот сделали такой как бы ну, мощный, что ли, десант и вливание в информационное поле, что это интересно. И вот тогда именно журналисты, приехавшие из других регионов, ну то есть из Москвы, а в Москву они приехали из других регионов, как правило, да, они вот ходили и как раз вот говорили, Якутия, на алмазах сидят, асфальт положить не могут.
Я говорю, да, как интересно, давайте-ка посмотрим, почему это они не могут положить определенным образом этот асфальт, да? А ну-ка, и я их прям расставляла, говорю, давайте, каждый встанет на бугорке и протянет друг другу руку. Ну, здесь как в детском саду. И вот у меня эти журналисты, мы идем по центру, встаем на бугорке, я говорю, слушайте, кажется, прямая линия, не кажется? Да! Я говорю, а что же это может быть? И вот, ну, знаете, как с детьми. А потом рассказала, что это вот, говорю, опоры от домов выталкивают, поэтому вот такие вот линии, это как бы раньше здесь были дома. О, как интересно. А потом, значит, смотрят на Сергея и говорят, наверное, дерево засохло, а они его так вот интересно обработали. Я говорю, да, странно, оно засохло. Говорю, засохло почему-то на автомобильной стоянке. И говорю, как они там долезли, чтобы его там, значит, вырезать наверху? Говорю, вот какие странные местные жители. Говорю, а вот как вы думаете, почему вот около каждого учреждения, около банка и так далее засохло дерево? Ну, как в детском саду. Я вам серьезно говорю, это люди из федеральных СМИ, из серьезных изданий. Они приехали, и вот у них то дерево засохло, то еще. Потом я им рассказываю, что такое Сергея, почему его ставят на, значит, автомобильных этих, да, и что вот раньше эти были лошади, это коновязь, а теперь вот это, значит, уже не лошади, а железные кони, но привычка ставить к празднику, она сохраняется. О, сразу вытаскивают камеру и давай Сергея снимать. До этого они 5 раз мимо прошли. Понимаете? Это вот к вопросу о том, что если человек чего-то даже чуть-чуть не знает, то он либо агрессивно это воспринимает, либо он не видит. То есть они не виделись, ни Сергей, и они ничего не видели, пока им это не расскажешь. А когда уже глаз, вот я говорю, что это как человек, который вот он неграмотный, он не знает, что такое буква. А мы ему говорим, вот смотри, вот здесь все написано. Он смотрит, он говорит, что это? Ну это грязный листочек. Для неграмотного человека вот это не доклад, в котором куча информации. Для неграмотного человека это грязный листочек. Потому что он испачкан чем-то. Вот и все. Больше он никакой информации из этого доклада не возьмет. Поэтому вот нужна какая-то азбука. А кто ее может дать? А могут дать местные жители в том числе в информационном пространстве. Меня несколько лет назад удивило, что я увидела в ТикТоке девушку, которая из Якутии, и она рассказывала на английском языке, как все плохо в Якутии. Я так поразилась, причем, значит, она говорила на английском, а титры были на русском, то есть, очевидно, она рассчитывала на англоязычную аудиторию, раз она на английском это говорила. Вот у нас все плохо, вот у нас все плохо с русским, с якутским языком, виноваты в этом русские и так далее. Да? Вот прямо она вот это вот транслировала. Меня это так поразило, то есть ей не лень было, и она понимала, что есть запрос на негатив. Да? И она как бы вот сидела, да, ну как бы ярко выраженная внешне, она девочка якутка, да, и вот она рассказывала, как все плохо в Якутии, как вот всех угнетают, и язык здесь не дают. При этом рассказывала не на русском, не на якутском, а на английском. Ну, понятно, да, куда это все должно было транслироваться. Ну, то есть это тоже позиция, да, вот у нее такая позиция. Но мне бы очень хотелось, чтобы... Да-да-да. У вас вопрос какой-то, да? И вот мне кажется, что вот как может негатив идти, да, и видеть только негатив. И я понимаю, что она хотела успеха. И она понимает внутренне, что для того, чтобы на чем-то хорошем сделать себе успех, рейтинг и просмотры, это надо в 5 раз больше стараться, чем просто прийти и все облить нечистотами. Вот как, ну, это данность такая, да, мы понимаем, что если ты приходишь, и в журналистике то же самое, и в социальных сетях. В журналистике не надо быть супер умным журналистом, чтобы, если где-то какая-то проблема, вот, допустим, прорвало канализационную трубу, везде нечистоты, да, приходит журналист и говорит, прорвало, весь город в Г, вот просто, да. Вот он прям молодец, журналист такой, да, вот. Ну, с одной стороны, он, да, рассказал, но он не дал себе труда сделать дальше расследование, а почему и так далее. Он не дал себе труда там показать, что это не везде прорвало, не весь город у нас плавает в фекалиях, да, вот, но при этом вот не надо быть хорошим журналистом для того, чтобы взять и крупным планом вот на эту прорванную трубу, навести камеру, и вот у тебя уже материал. Но чтобы сделать материал, допустим, про ЖКХ хороший, как там что меняется, да, это надо
ну, не только на трубу навести, да, это надо больше труда затратить. Но это возможно. И вот когда мы начали несколько лет назад в новых, собственно, медиа, да, в ТикТоке и потом в Ютубе делать вот тот формат, который до этого я делала на радио, до этого я это все делала в газете, которая 500 000 тиражом выходила, еще до этого, ну, как бы и сайт у нас, портал тоже. То есть вот это такая трансформация. Неважно, какая платформа, на которой ты работаешь, важно, что ты делаешь и что ты туда несешь. Вот сегодня я как раз бы хотела поговорить с вами. Я очень рада и благодарна, что вы сюда пришли. Я так понимаю, что здесь блогеры и люди, у которых есть какие-то свои ресурсы, правильно? Маленькие, большие, да, но есть. И это очень важно, потому что, первое, я уверена, что нужно как-то объединяться для того, чтобы друг другу помогать. Да, чтобы друг друга вытягивать. Не каждый другого топит и как бы, да, вылезает, да, за счет. Знаете, как есть такой анекдот, в аду там, значит, один котел с крышкой, а другой котел без крышки. А что он без крышки? Там такие люди сидят, если кто один вылезет, они его за ноги обратно. Не надо крышку, они сами все сделают, да? А в другом, там, говорит, один вылезет, другого вытащит, да? Вот очень важно, чтобы мы были вот из другого котла, который один вылезет, другого вытащит. Ну, собственно, у нас сейчас и в ТикТоке, и на Ютубе 3 миллиона подписчиков. Да, на этническом контенте только, больше ни на каком. И мы таким образом доказали, что эта тема интересна пользователю. И интересна она не какими-то негативами, да, а интересна она именно культурой, именно особенностями. То есть это востребованная аудитория. У нас порядка 70% нашей аудитории молодежь. И судя по комментариям, это школьники и это студенты, очень много. И значит, им это нужно. Значит, вот одного такого блогера, да, вот, и команды, которую мы делаем на такую большую страну, я считаю, что это очень мало. Я считаю, что в каждом регионе вот таких должно быть, 3-5 человек, может быть, даже будет. Чем больше, тем лучше. И они должны как-то друг другу помогать и в рамках страны тоже помогать. Поэтому я приехала рассказать, как мы работаем, услышать, как вы работаете. И в результате вот нашей сегодняшней встречи очень важно, чтобы, во-первых, мы с вами придумали, какие могут быть коллаборации. Да, мы готовы, вот несколько дней я здесь еще, и мы готовы к этим коллаборациям прямо сейчас. Мы уже снимали что-то, да, уже там с казаками мы снимали. Даже атаман преклонных лет, он, как бы мы через там 5-7 минут, он понял, как надо двигаться в кадре. Вот, и через 5-7 минут он нам уже показывал и говорил на якутском, значит, все девизы якутского казачества, да, и мы потом это... Ну, то есть это все возможно. Мы сейчас привезли сюда, где вот эти наши листочки, вот они висят, да, это темы, которые накидали люди, да, вот они разные, да, их тут много, но мы по ним еще пройдемся. Это темы, которые вот люди, которые давно занимаются национальной политикой, они говорят, мы хотим, нам это интересно, но мы не знаем, как это сделать. Вы знаете, как это сделать для того, чтобы в этот формат зашло, чтобы в новых медиа эта тема появилась, да, и вот эти вот сюжеты. Здесь они прям вот сюжеты прописаны. Какие-то мы можем делать с вами вместе, какие-то предлагайте сами. Поэтому давайте начнем с того, что будете говорить вы, что вы делаете и как бы вы могли вот представить республику, ее этническое многообразие, географическое, вот все что угодно. Ну, в общем, чтобы республика выглядела так, как она на самом деле выглядит, а не так, как ее рисуют. Повторюсь, катастрофа, тонет, горит, прорвало, остались без тепла. Что у нас там еще? Ну, вообще вся фигня такая, да? А на самом деле-то здесь очень много всего интересного. Давайте начнем, да, кто первый готов? Давайте, да. Вы только говорите, что вы делаете. Я не всех знаю, к сожалению. Да. Я очень просила списки, но мне в последний момент... Вот смотрите, здесь у нас, Маргарита Викторовна, есть журналисты, есть блогеры, есть представители туриндустрии. То есть те люди, которые связаны с туризмом. Борисов Виктор Борисович, занимаюсь руковожу группой гидов, которые проводят экскурсии по городу Якутску и за пределами. Ну и работаю в историческом парке. Вот это тоже важно, то есть вы как бы можете быть типа заказчиками этого всего, да? То есть вы заинтересованы, чтобы люди приезжали сюда, да. Вот у вас память хорошая, Маргарита Викторовна, потому что когда вы со мной поздоровались, ваш блог я очень люблю. Спасибо. И то, что вы фестивали проводите, это очень здорово. Но вот
то, что я вам проводил экскурсию в старом городе летом 2022 года, я вот вспомнил, фотография сохранилась, слава богу. Ну вот, ну, Россия очень большая, поэтому у нас туристы, например, москвичи, не знают абсолютно о Якутии ничего, да, которые приезжают. Вот сегодня меня рассмешил, например, вопрос о том, что у нас была недавняя экскурсия, там москвичи были, 3 молодых человека, они спросили у нашего гида, почему у вас во всех школах нет преподавания якутского языка, как в Казахстане, да? Ну, вообще-то мы субъект Российской Федерации. Они из Москвы и приехали и спрашивают про Казахстан. А да. куда они в Казахстане уже были, точно? Не знаю. Ну вот. Я в Казахстане родилась, и там учили до 3-го класса. В начальной школе мы учили казахский язык. Вот, Но я почему его тоже учила. Это интересные такие негативные моменты происходят? Ну, из-за незнания, да, как вы сказали, это точно так. Вот, например, я яростно спорю с людьми в сетях, которые говорят, ну, понаехали, черные, там, гастарбайтеры и так далее. Так как казахи и киргизы, например, они наши близкие тюркские родственные народы. Если мы... Не каждый приезжий якута отличит от казахских да, киргизов, на самом деле. Местные отличат. Не дай бог на каких-то невест, да, столкнемся, не дай бог, и они нас скажут, что мы понаехали на нас и так далее, да? Мы же на одно лицо. Якуты понаехали в мы все одно лицо, да, мы все косоглазые, да, поэтому я с таким невежеством очень сильно борюсь. И в прошлом году у нас вместе с общинами было такое мероприятие, когда они показывали свою кухню, там что-то пели, да, рассказывали, танцевали некоторые, там татары были, казахи, киргизы, узбеки были, была монголка даже. Вот. И в этом году мы хотим делать для молодежи фестиваль у нас в Весельском парке, где вот хотим, чтобы разная молодежь разных народов, там у нас много студентов иностранцев, чтобы поговорили, пообщались, чтобы сдружились, может быть, да, и может быть для кого-то культура другой стороны будет очень интересна. Вот что нам надо проводить, вот такие мероприятия, такие, вот, чтобы подобно вашему фестивалю, да, который вы проводите, такие фестивали у нас проводятся. Но их надо делать почаще. А в интернет-пространстве нет, фестивали это одно, а вот вы как, у вас есть блог? У меня блог есть, но там я пишу историю Якутии в основном. А вот смотрите, что вы очень много знаете. Я просто знаю, что вы вообще, вы можете, наверное, 24/7 говорить, и будет очень интересно, да? Вы просто вот кладезь, да, такой. И как, во-первых, вы могли бы продвигать себя как личный бренд там, да? Вот как бы люди ничего не знают про Якутию, но они собираются ехать. И вот если они где-то вас увидели, они скажут, ага, вот там есть такой крутой, значит, гид, экскурсовод, к которому вот я приеду, я его найду, потому что мне вот нравится, как он подает. Что это может быть? Есть, у нас очень много в последнее время появилось подражателей, мы этому очень радуемся. Люди начали, так же как я, переодевать костюмы, да, вот, значит, вот все те тренды, которые, да, и мы прям видим их прям несколько десятков. Это очень хорошо. Один из тех, кто появился, он живет в Суздале, он экскурсовод. Вы не видели его? Нет. Посмотрите, значит, он что сделал? Он, значит, у него только один костюм, он его надевает, такой типа стрелецкого костюма, значит, еще петровских времен, ну, а-ля такое. И он ходит по Суздалю в интерьерах, там то, значит, суздальский крем, то еще что-то, он все время это на улице делает, ну, понятно, студии у него нет, это тоже абсолютно нормально, не обязательно иметь студию. Он снимает как бы с селфи-палки, это тоже видно. И он взял за фишку рассказ там, почему вот это так называется, а что вот это так называется. То есть этимология русских слов, которые уже забыты. Это его такая фишка. И он постоянно не забывает напоминать о том, что он на самом деле гид по Суздалю. И я понимаю, что те, кто вот начнут забивать, да, что Суздаль, первое, что они увидят, да, они увидят, что он специалист
И, в принципе, вы, наверное, могли бы вести свой блог не только рассказывая там про историю, да, а вот если вы готовы, ну, немножечко перевоплотиться, я уверена, что у вас есть и национальный костюм, или элементы национального костюма, не обязательно полный комплекс, да, как вот вы там на ИСах идете или на параде вы идете, там не обязательно, да, у вас может быть что-то вот такое, да, или как, про какой-то элемент рассказывать. И у вас настолько много информации, просто важно, чтобы вы ее подавали вот, ну, оживить, да, в нужном повороте. Как-то. Не стояли как лектор, да, вот такой вот, брови сдвинули, и как лектор, да, все, это значит, все, люди отключились сразу, да, а чтобы вы сказали, ну вот как-то эмоцию давали, да, эмоцию давали, вот если вы на это решитесь, то мне кажется, что вот у вас получился бы очень интересный именно видеоблог про Якутию, про традиции, и он бы был полезен вам лично тоже, потому что, повторюсь, на вас бы, как мотыльки, на огонек слетались бы люди, туристы, которые едут сюда и хотят, очень много людей хотят сейчас индивидуальные, особенно экскурсии. Я не против, конечно, вот рядом со мной сидит известный блогер Масаха, да, ну вот чисто он по истории Якутии. Панда? По истории Якутии. Масаха. Массаха. Масаха Мехес. Давайте. Да, а вы мне вот, мне очень важно, чтобы у меня потом еще остались все ваши названия, да, Правила. есть делать, да? Ага. Потому что то, что вы отправили, там было прям немножечко другое, да, там прям было, да, там маленькие телеграм-каналы. Да, вы расскажите, пожалуйста, Василий. Всем добрый день. Вот то, что вы рассказали сейчас про всякие фекалии и так далее, мне кажется, вы описали стопроцентный наш инстаграм якутский. То, что там... Не только якутский, там и поверьте, ярославский, негатив, московский, питерский. Да, я поразмышлял на эту тему и пришел к выводу, то, что мы сейчас живем хорошо, и наше внимание всегда обращаем на что-то плохое. И нас тянет к этому, вот, обращать на это внимание. Если бы мы жили плохо, мы всегда замечали бы что-то хорошее постоянно. Ну вот пришел к такому выводу, что у нас жизнь сейчас не самая плохая, ну, в том плане, что мы позитивно настроены все. В том плане, то, что вот у меня якутоязычный блог, я ориентируюсь на внутреннюю публику, получается. И сколько у вас подписчиков? у меня в Инстаграме подписчиков 9500. Очень, это супер. Для языкового блога это вы мега просто, вы звезда. В Инстаграме 2500. Ну, я там как бы не ориентируюсь в Инстаграме. Если вот даже вот после этих законов, которые VPN скоро с 1 марта запретят, я не буду плакать по Инстаграму. Потому что я подумал, что хорошего блога сейчас у нас идет очень актуально по WhatsApp. У нас по WhatsApp это прям якутское предложение здесь. Это самое важное предложение, которое сейчас мы пользуемся. Особенно на выборах. Да, все выборы, все слухи, все рекламы очень хорошо через WhatsApp идут. А то, что вот Якутию порекламировать, мне кажется, мы вот только начинаем к этому подключаться. И вот наш земляк тоже, Панда, наверное, вы знаете тоже, да, показывает обычную вещь, которая для нас очень обычна. Мы это все делаем, но оказывается это для всего мира очень интересно даже. Если бы у нас что-нибудь, ну это мои размышления, если бы у нас что-нибудь было бы здесь очень, ну если бы мы сами были готовы принять очень много туристов, если бы мы ориентировались на бюджет зарабатывать этой отраслью, то мы бы заказывали бы больших блогеров или звезд, приглашали бы сюда и прям по нашим турместам мы хорошо отрекламировали. Это, мне кажется, агрессивная реклама к нам привез бы много туристов. Ну, с одной стороны, да, а с другой стороны, знаете, вот бесконечно кормить. У меня позиция такая, я считаю, что надо выращивать своих. Потому что любой как бы залетный блогер, да, это всегда вынос денег из региона. А принесет, не принесет, неизвестно, а то, что вынесет, 100%. Да, поэтому вот мне кажется, что да, конечно, на каком-то этапе можно это привлекать, но всегда хорошо, чтобы были свои звезды. Ну, мне кажется, это со всех сторон хорошо. А знаете, когда все звезды в Москве или в Питере, а здесь мы вот как бы, да, это тоже какой-то, ну, немножечко неправильный подход к себе. У вас не менее талантливые люди, и не надо уезжать в Питер или в Москву
чтобы, ну, как бы, чтобы там вот стать звездой, да, а потом вот сюда, хотя тоже такое иногда бывает, что своих меньше ценят. Это тоже бывает, когда ценят кого-то, кто оттуда, а своих вот, да, в упор не замечают. Это тоже такая вот болезнь есть. Но мне кажется, что лучше... Да, это такая, знаете, вот это как вот в природе есть... Ну, как бы вот такая почва, да, и вот эта почва, она, ну, дальше что-то там прорастает, второй, третий эшелон, да, но если нет вот этой почвы в большом количестве, если нет в большом количестве местных блогеров, качественных, сильных, то не появится и федеральный блогер сильный, потому что это вот, ну так, это бывает изредка может что-то появиться, но в принципе вот это вот количество, оно перерастает, а качество перерастает в количество, количество перерастает в качество, и вот это вот должно быть, вот это сообщество, оно должно быть, тогда оно сгенерит. И всегда, мне кажется, что мне почему не нравятся приезжие блогеры, хотя я сама тоже приезжаю, но я изучаю регион перед тем, как ехать, а очень многие вообще, ну вообще не дают себе труда, и из серии «О! А что это они такие дикие? О, а что это такое, да? И вот с этим заходят. Вот мне вот этот посыл ужасно не нравится. А он практически у всех федеральных блогеров такой: о, фигня какая, смотрите, какие папуасы. Да? Ну вот так вот приблизительно. Вот это не то. Это... Я вот конкретно на опыте, который я встречал, вот сейчас высказался, есть турецкий блогер, я забыл его как зовут, но когда мы посещаем Турцию, и говорим, что мы с Якутии, они всегда вспоминают этого турка, который сюда приезжал и рассказывал про дикие морозы у нас. И у него просмотров больше 10 миллионов, такой, ну, длинная колбаса получается, ну, в Ютубе, 1,5 часа, что ли, блог. И все турки, вот, которые с нами пообщались, они хотели бы приехать сюда, но им очень сложно. Им нужно получать разрешение сюда, въехать в Россию, и для них сложно сюда посещать. А также проезд очень дорогой до сюда, не каждый сможет в России. Да из Москвы не каждый осилит доехать до вас. А у них зарплата намного меньше, в 3 раза, что ли, чем в России. И вот, если бы мы пригласили китайского блогера, тогда вот Китай очень близко нас стоит, и перспективно у нас отношения с ними. Поэтому было бы такой приток китайских туристов в наш регион. И поступление в бюджет денег, мне кажется, хорошо бы это поступило. Но можно я вам расскажу? С вами тоже согласен, что надо воспитать. Да, опыт с китайцами все непросто. Вот я вам честно могу сказать, с китайцами все непросто. Почему? Вы, конечно, считаете, что вы близко к Китаю, да? А еще ближе Бурятия. Да? А у Бурятии есть что? Есть Байкал. Китайцы любят ездить на Байкал. Значит, сейчас Бурятия уже не сильно рада китайским туристам, так же, как Иркутск не рад. Почему? Китайский бизнес склонен вообще ничего не оставлять тому региону, в который он приезжает. У них свои туроператоры, у них вплоть до того, что свои гиды. Бурятия уже думает запретить гидов, которые непонятно что рассказывают про Байкал. Непонятно, что они рассказывают, да? Они иногда рассказывают, что Байкал — это китайское озеро. И оно к ним должно вернуться, да? Значит, они едят в столовых, которые содержат китайцы, и все деньги, то есть они даже не меняют на рубли. И вы понимаете, что это как бы вот они вроде бы зашли, вроде бы туристов много, а в бюджете дуля от этого туриста. И какой смысл? Они просто пришли, попользовались территорией, получили свои деньги, сами все заработали и ушли. Зачем нам такие туристы? Зачем нам такие туристы? Лишние люди будут бегать по улицам, а в бюджете у вас ничего не будет. А что закон говорит по поводу этого? Ну вот сейчас как раз регионы, которые с этим больше всего столкнулись, это Иркутская область и Республика Бурятия, они уже там начали ограничивать, чтобы, значит, выдавать лицензии, чтобы только местные были гидами, да? То есть это рабочие места, чтобы быть, а не просто быть вот территорией для освоения, да? Вот. Ну и там много-много всего такого. Но потом наступила пандемия, а дальше уже было вообще ни до чего. Да? Вот. Там еще заводов какие-то были же. Да, там очень много. Поэтому я говорю, что я бы больше все-таки ориентировалась на внутреннего российского туриста. Китай, Турция, все хорошо. У нас в России 146 миллионов. Сейчас уже 149. Вы понимаете? Ну вот есть кому ехать. А в Якутии всего 1 миллион. Но вот, тем более на русском языке. И вот мне кажется, что здесь вот надо вот здесь вот концентрироваться. А какие темы вы видели бы, вот вы бы хотели рассказать, допустим? Про Якутию? Да, про Якутию. Но, вы знаете, вот вы не ориентируете, что сразу продать, а вот заинтересовать. Потому что если вы человека заинтересуете, то он приедет и купит все, что угодно. Главное – интерес. Я про сельскую жизнь, ну не как панда, да, он там обычно кухню там готовит. А именно сельский быт, там,
чисто якутскую сельскую деревню. Деревню хочу показать. Потому что это интересует туристов очень сильно. Там они что-то там, якутскую корову хотят увидеть. Есть якутская порода вот, якутского скота. Да, я знаю, я ее первый раз увидела в Краеведческом музее, залезла под нее, потому что увидела, что у нее вымя шерстяное. Да. Я вообще обалдела, для меня это был такой восторг, она маленькая такая, еще вымя мохнатая. Такого вообще ни у кого нету. Вот якутская корова и якутские лошади, которые на медвежат похожи, там кудрявые такие, вот, лохматенькие. Ну да, это все очень интересно, но у него есть возможность это все снимать, да, если у вас есть, это прямо супер. Очень хорошо заходят истории, допустим, вот человек, есть один мальчик, который, он живет на стойбище на Ямале, и он просто рассказывает свой быт. Вот я пошел, вот я завтракаю этим, показывает, чем он завтракает. Вот я как бы пошел дальше, значит, загонять оленей, да, вот мы там перекослали на другую стоянку, еще что-то. У него миллионы просмотров. Люди, которые живут, в основном потребители всего этого, это крупные города-миллионники. Им недоступно это. Да, и им вот эта удивительная жизнь, которая им недоступна, она им очень интересна. Я сейчас на секунду буквально прервусь и попрошу Дашу, Даша, да, режиссер, оператор, да, нашего канала, она вам чуть-чуть расскажет про особенности съемок и подачи. Про то, что именно в съемке важно. Съемки, да, очень важно, потому что у меня сейчас летучка, в Москве 9 утра, я сейчас проведу летучку со своей редакцией очень быстро и к вам вернусь. Ладно? Пожалуйста. Так, сейчас этот мой. Меня зовут Даша, всем здравствуйте. Да, Даша Крахмалева, она у нас и актриса, и режиссер, и оператор. И вы ее видели на федеральной рекламе. А вот подумайте, где вы ее видели? Вы очень много на нее смотрели во время Нового года. Пускай это останется секретом. На самом деле, что, вот, наверное, хочется, вот я прям сижу, я понимаю, что мне вот что-то очень хочется сказать по поводу именно самой съемки, потому что очень сильно изменились правила игры. Я училась в институте, Московский институт теле- и радиовещания Останкино. Нас как раз учили, как телевизионные передачи снимать, многокамерные. Вот это все прекрасно, с большими камерами, мы выставляли свет. Но сейчас время другое, и время именно социальных сетей. И вот как вам кажется, вот именно социальные сети, в чем вот прям принципиальная разница, в отличие, например, от репортажа телевизионного? Доступность. Что? Время, что? Краткость. Человек выбирает, что смотреть. Наверное, Человек более выбирает, что жизненная подача, скорее всего. Это все в движении, все как человек видит, смотрит, наверное, такой подход всем. Эффект присутствия. Да. Эффект присутствия. Что еще? Доступность. То есть, смотрите, у нас действительно то время, когда выбирает нас зритель. То есть он выбирает, что смотреть. И, наверное, вот что самое важное, вот прям Маргариту хочу продолжить, мне кажется, что сейчас в основе всего лежит именно человек. Просто человек. Нас тянет, почему вот нас интересно, там, как сельский паренек, да, как он живет. Скорее всего, и сельская история тоже интересна, быт человека. Но очень важна энергия. Вот то, что, например, вам предложили, почему личный бренд растет, потому что в основе всего человек. Мне кажется, сейчас такое время, что мы идем к парикмахеру, даже не потому, что он хорошо стрижет, а потому, что он интересный человек. Мы идем, выбираем стоматолога сейчас, ну потому что он какой-то для нас интересный человек. Мы сейчас, мне так кажется, прям таким образом определяем и ищем все. И то же самое блогеры. Блогер кто это? Очень яркий человек, с какой-то очень ярко выраженной энергией и с какой-то вот своей особенностью. Вот заметьте, вы будете смотреть разных блогеров, и они все чем-то друг от друга отличаются. Ну вот блогеры, они какие? Вот. Ну, разные по тематике, конечно. А вот по энергетике? Открытые. Ну, Открытые. у кого-то харизма, у кого-то подача интересная, кто-то хорошо говорит, кто-то, не знаю, там щепелявит. Ну, то есть Особенности, тут да. нету, да. Ты знаете, тут история в том, что вот каждый человек особенный, и мне кажется, хорош тот человек, который по максимуму раскрывает свои особенности. То есть это может быть, например, какой-то очень яркий человек, знаете, на которого вот прям как зажигалочка, да, и вас вдохновляет его энергетика, как он говорит, как вот он прямо вот руками двигает, и он какой-то свой, он вас привлекает. Это может быть очень умный человек.
очень умный, он может внедряться в какую-то тему, он может исследовать. Да, это другой какой-то человек. Это может быть человек, я не знаю, который, знаете, где-то там матерное слово вставил, где-то резкий, где-то он принципиально честный, смелый, да, где-то он идет и рушит какие-то границы, и это другая энергия. Вопрос в том, что если вы хотите быть блогером, вам нужно понять, вы какой. Очень со многими клиентами работала, и мне кажется, знаете, побеждают те, и людям нравятся те люди, которые максимально они сами. Вот какие они в жизни, такие они и в кадре. То есть, например, если вам нравится какой-то блогер, и вы будете максимально хотеть быть похожим на него, вы будете пытаться так же говорить, вы будете пытаться что-то так же делать, скорее всего, у вас не получится тех же самых результатов. Вам нужно идти каким-то своим путем, и этот путь исходить из ваших, вот что вы чувствуете, что для вас, опять же, как искать тему, что для вас важно, что вас цепляет, что у вас вызывают эмоции. Эмоции — это главная валюта сейчас на нашем рынке. Эмоция. Будь то сопереживание, будь то радость, будь то смех. И вот первое, что, наверное, ну как лайфхаки, да, то есть первое — это ваша энергетика и эмоции. С этим у нас трудно, мы народ держим. Вот я смотрю на вас и не стержен. Знаете, вот что вызывает эмоции? Вот предположим, да, вот у нас есть, вот мы снимаем кадр. Первый вариант, вот я вот сейчас сижу, да, вот как я есть, да, вот в черном что-то там говорю. Теперь представим, ну что мы можем добавить, чтобы вызвать дополнительные эмоции. Например, Маргарита. Она же не просто сидит, вот как она сейчас в толстовке. Почему-то, интересно, почему, на ней какой-то очень яркий костюм. Такой, знаете, эпатажный яркий. На ней тысячи колец, сережек, яркий какой-то фон, какие-то вставки, да, картинок. То есть это вы можете добавить, подумайте, как вы выглядите. Какие элементы будут вызывать эмоцию людей. Может быть, это яркие цвета. Либо это может быть какая-то эстетика, если вы про эстетику, да. Опять же, вы можете вызывать и воздействовать на все органы чувств. То есть это может быть слух. Подумайте, да? Это может быть, даже вы можете что-то есть в кадре. У нас залетают потрясающие ролики, когда Маргарита что-то ест. Поэтому на каждую съемку мы приносим еду, потому что вы сядете просто так, либо вы сядете с мороженым, и человек уже каким-то образом к вам подсоединяется. Он может не понимать, что работает, но работает это мороженое, работает. Или, знаете, очень... Мне кажется, какой-то такой момент, когда бывает, что вот мы хотим казаться правильными, и вот хорошие мальчики, хорошие девочки сейчас, ну, не нужны. Вы можете даже, вот, вставляют кадры, знаете, неудачные дубли. Или вы там пошутили, там что-то не получилось, такие... И вот эти кусочки вы вставляете. Почему? Потому что это что? Эмоции. Это эмоции. Это вот, наверное, обязательно, что нужно учитывать и над этим думать. Второе, что мне кажется очень сильно важно, это динамика. Это вообще во всем. Потому что сейчас клиповый монтаж, очень много информации разной, на разные темы, чего только нет. И обратите внимание, даже сами на себя, когда вы смотрите, и какой-то кадр даже длится долго, проходит 2 секунды, и вам становится скучно. Поэтому динамика и постоянно держать внимание зрителя, постоянно. Каким образом мы с вами можем динамику создать в кадре? Что-то делать. В самом кадре. Ну да, вот мы что-то снимаем, что-то делать самому, да, то есть добавлять какие-то действия. Разбить яйцо, например, по голову. Ну, вот, да, это добавить динамику. Каким еще образом? Эмоции. Вербально что-то, может быть. Что? Да, Ну, какие-то вербально что-то руками там, движения, да, чем-то все подчеркивать. Да, это тоже очень хорошо работает. И тут, смотрите, тут, может быть, актерский лайфхак, не актерский, но бывает так, что мы должны выделять главное. То есть, например, мы вот жестами, если мы будем постоянно, вот я сейчас бы говорила и просто вот, ну, просто бы делала вот так, как бы вроде бы я очень много жестикулирую, но вы не понимаете, что происходит. Но если, например, есть какая-то фраза, и в этой фразе есть что-то главное, мы это главное можем выделить жестом. И тогда вы считаете и главное, человек считает, и плюс вы через жесты добавляете энергии в кадр.
Потому что вот, например, не знаю, сейчас излучаю там внутри себя 100% энергии, до вас доходит 50%, до зрителя доходит 5%, если мы снимем все это за камеру. То есть мы все равно должны немножко как бы утрировать. Вот, хорошо. Что еще, кроме жестов и что-то делать в кадре? Что мы еще можем сделать, чтобы увеличить динамику? Обстановку поменять. То есть, например, сняли не в одном только корпусе, не одну улицу, где и в другом месте. да, менять локации. Да, локации. Менять локации, да. И плюс еще динамику придает сейчас, я не знаю, на какие вы механизмы снимаете, да, статичные кадры возможны, но опять же есть динамика. То есть мы можем снимать пространство, просто снимать пространство, а можем добавлять небольшое движение, это уже будет считываться как некое движение. Да? Соответственно, вы можете вообще по-разному экспериментировать, и тоже вот это, мне кажется, важная история. И плюс, например, если какой-то кадр, ну даже интервью, да, вы берете, снимаете несколько планов, и когда при монтаже прям дробите, то есть не так, что у вас, не знаю, идет 2 минуты, а прям не бойтесь дробить кадры. И не бойтесь добавлять всевозможные дополнительные приспособления, будь то визуальный ряд какой-то, будь то какие-то изображения, будь то какие-то звуковые эффекты, будь то какие-то, я не знаю, если это молодая аудитория, там гифки, шуточки и так далее, и так далее. То есть вот что-то, что в моменте, знаете, хороший ролик, когда вы не можете оторвать от него взгляд. И хороший ролик, когда у нас, вот, например, тоже разные форматы есть сейчас, да, и один из форматов, который сейчас очень актуальный, это шортсы, рилсы, видео до минуты. Вот видео до минуты, прям я рекомендую начать их делать. И главный секрет их в том, даже не в качестве, а в регулярности. Чтобы они действительно сработали, нужно делать их регулярно. Да. Вы можете даже просто сделать эксперимент. Попробуйте в течение 60 дней просто каждый день выкладывать контент. Вот у нас был такой проект, который назывался «Музей рецептов». Да? Там приготовление блюд, но процесс приготовления блюд там еще был. Мой коллега сплел из стальника морду, бросил там в озеро щорса, выловил карасей, почистил и пожарил их на рожне. Да. И это съел. И это здорово все выглядит. Да. Ну, мне кажется, это очень интересно. Да. Это вот на минутку, да? Ну, там не на минуту, а там где-то 7-8 минут. Угу. Ну, то есть вы можете любую тему, которую вы хотите, просто, опять же, какую-то... вот еще третья, наверное, история – это простота. Я понимаю, что, наверное, тем очень много, и темы глубокие, может быть, информационно сложные, но раз бывают. Вот старайтесь, представьте, что зритель приходит к вам для того, чтобы отдохнуть. Скорее всего, это какой-нибудь вечер, скорее всего, это после рабочего дня, либо где-то сидя на бегу, на скаку. То есть изначально, первоначально, скорее всего, если он увидит вас, он не заинтересован в том, если он не специально нашел, да, ваш ролик, чтобы вот именно поглощать информацию. Если вы можете облегчить как-то информационный вот повод, какие-то слова, просто главное, чтобы вот от человека к человеку была доступно должно быть. Доступно, да, вот прям понятно. Вот даже я бы сказала... Да, если терминологию уже применять, не все поймут. Да, Например, да, терминологию, ну можно какое-то слово употребить, но его объяснить. То есть даже, знаете как, это не 5-летнему ребенку объяснить, но, например, 13-летнему, то есть уже такому подростку, который, он азбуку, там, алфавит, все знает, но ему все равно нужно еще пояснить и объяснить. Вот, наверное, вот это, зритель. А в каких форматах вот Маргарита выкладывает вот эти ролики? Мы делаем в 2 форматах, но самый, который... На Ютубе, да? Ну, на Ютубе и на ТикТоке, да, но самый, который... А ТикТок запрещен же был. Ну, мы не на Россию вещаем, на страны СНГ. То есть вы через VPN выходите, да? Да, через... И получается так, что основное это шортсы. Шортс. Да, это видео до минуты, и есть очень много видов. Вы прям можете придумывать... Вот я как бы в свое время, когда Маргарита Арвитовна к нам приезжала, специально зашла, и вот здесь вот у себя на странице выставила, вот она здесь сравнивает
Лян, национальный акцент, чем отличаются буряты и якуты. Вот у нее вот есть такой Да, это мы записывали длинные ролики. А да. меня зацепило то, что она в нашем этом сидит, как сказать, национальное украшение делаем. И мне интересно было ее подачу услышать. Так в чем же наше отличие все же? Она вот, например, как она это увидела? Я поэтому зашла и вот даже себя на странице потом поместила. Ну, общего много, но мы разные. Да. Вот. Ну, да, у нее очень интересно. Подача на самом деле очень простая. Ну, наверное, многие увидели. А так, по сути, ну да, интересно. Ну, она, вот у Маргариты сочетается просто, почему это работает, потому что совмещается энергетика, совмещается яркая подача, совмещаются темы сложные, но она их преподносит очень, вот по-родному, очень, вот знаете, очень классно, если вы будете своим для человека. Чтобы вы стали, как, вот представьте, что вы на кухне сидите и с ним разговариваете, и ему что-то доносите. Вот так вот, очень-очень-очень близко. И тогда это будет считываться через... с вами захотят быть и разделить какую-то информацию. И дальше уже вы можете не обязательно... Простота не значит, что вы берете темы какие-то примитивные. Нет. Вы можете попробовать взять сначала, не знаю, какой-то вопрос, какую-то часть этого вопроса, осветить, потом углубиться в этот вопрос, сделать какую-то более общую историю. Но говорите просто. А у вас сколько подписчиков? А я не... Вы сами не видите? Да, я сапожник. Ага. У Маргариты сколько интересно. подписчиков? Больше миллиона. Больше миллиона. Ну, больше миллиона на YouTube и больше миллиона на TikTok. Если у вас какие-то вопросы именно по видео истории, по видеосъемке, с чем, может быть, с трудностями? У меня такой вопрос интересный. Вот, например, очень интересно и полезный канал у Маргариты. Да. Миллион с чем-то. А Да. почему у Бузовой десятки миллионов? В чем разница? Они не знаю. Ну, вот на ваш взгляд, чем она привлекает людей, что вот именно все туда ломанулись, подписались? На кого? На кого? На Бузову. Бузову. Бузова? Мне кажется, что вот то, что я перечислила, у нее очень мощная энергетика. Как бы мы что, вот, простите, как бы к никто не относился, у нее очень мощная энергетика. Она ведет, вы знаете, Бузову не спутаешь ни с кем. Вот то, что быть собой на 100%, пожалуйста. Она очень просто говорит и говорит все, что она думает. Пожалуйста. Вот это, наверное, и привлекает. И плюс она просто делает, она генерит очень много контента. Я не смотрела ее, но я предполагаю, что у нее очень много контента. А вот эта регулярность, это прям основа всех основ. Регулярность. Вот прям эксперимент. 60 дней выкладывайте по одному ролику в день. Вы удивитесь. Даже пускай оно не будет, знаете, мы все стремимся к идеальному, но вот, как бы, не знаю, как в журналистике, мне кажется, вот событие есть, вот надо его здесь и сейчас осуществить. Да. Если оно через 3 часа, оно стухло, никому не нужно. То сидишь, вылизываешь его, и пока ты его вылизала, оно уже протухло, и все, и уже вылизанное выкидывай в помойку. Вылизал, выкидывай в помойку. Да, не стремитесь, чтобы сделать идеально все. У нас очень часто, вот у нас на съемке, вот постоянно, мы не знаем, что будет происходить в сегодняшнем дне. Это невозможно подготовиться, потому что ты приходишь в интересное место, ты встречаешь интересного человека, и вот у тебя есть там 2 минуты придумать сюжет. На эту на одну минутку. Но опять, о чем придумывать сюжет? У нас всегда очень сильный разрыв. Когда ты уже сильно погружен в тему, да, а я этим 30 лет занимаюсь, да, я прям погружена, да, и какие-то вещи, которые мне интересны, я вижу, что они вот девочкам не интересны, да, потому что они смотрят, другим взглядом, у них нету вот этого бэкграунда, мне там какие-то детали, вот это вот на это похоже, но это надо 30 лет заниматься, на 31 году тебе будут интересны эти детали. Поэтому, знаете, есть такое достаточно жесткое правило, когда на радио, допустим, нравится песня, слушай дома. Для программного директора радио это главный лозунг. Тебе лично нравится песня, сиди и слушай дома. А если ты как программный директор радио, ты должен стараться сделать так, чтобы нравилось тем, кто тебя слушает, аудитории. Очень жестко, очень это... И вот здесь вот та же самая история. Вот мне это интересно, эти детали, но я смотрю, что у них глаз не загорается, вся съемочная группа такая, ну и что? Я говорю, так, все, останавливаемся, мы не будем это делать. Хорошо, не будем. Много раз так было, да? Когда вроде бы даже сценарий есть и все остальное. А потом я вижу, что так, да, все, мы до свидания, пойдем додумывать, пойдем доделывать. Да, то есть оно вот как бы не цепляет, не загорает сразу.
А еще, мне кажется, тут очень такой момент, что вот хочется масштабное что-то сделать, феерическое и очень какое-то такое мощное. Да, а бывает, что так, что интересное, очень какие-то простые... Ну вот этот бугорок в центре Якутска, ну вот вы 10 раз мимо него проходили. Почему никто из вас про него не сделал сюжет? Я делал. Почему? Знаете что, вот Да. на самом деле я посмотрела вот этот ваш сюжет про Бугорок. бугорок, Так. и когда пошла по старому городу, я тогда подумала, надо же, вот мы каждый день ходим на эти бугорки, особо внимания не обращаем. А вы на этом прям акцент такой сделали. А потому что он удивительный, он такой кругленькой формы, он такой симпатичненький. Да, и мне кажется, что он прямо вот он интересный, бугорок-то интересный. И Да? никогда он не уходит. Вот. Только заасфальтируют, и опять он. Да, это прям, ну это же фишка, это фишка города, что у него вот такие интересные бугорки, да. А теперь я провела летучку, мы там, значит, у нас там тоже неплохие результаты, потому что у нас была ситуация тоже неприятная, тоже могу сказать. Мы в Дзене, значит, в прошлом году, позапрошлом году мы зашли в Дзен и очень быстро набрали там 250 тысяч подписчиков в Дзене, очень быстро. А потом вдруг Дзен нас начал банить. И знаете, начал банить из-за чего? Из-за одного материала, который был, он такой проблемный, но он был сделан на основе огромного количества научных публикаций. Материал этот касался гендерного перехода у народов России. То есть и были случаи, когда женщины становились мужчинами, мужчины становились женщинами. Это никогда не было нормой, это никогда нигде не приветствовалось, это не говорилось, что надо всем так делать, как сейчас, да, все так говорят, да, там всем детям операции, еще что-то. Вот этой фигни никогда не было. Но такие случаи у народов России, особенно там среди шаманов были такие штуки, да, очень редко, но они описаны. И мы взяли научные источники и оттолкнулись, значит, от этой вот несчастной Кончиты Вюрст, бородатая эта девушка, да, которая там выиграла, и сказали, что вот И вдруг позабежали всякие малограмотные хейтеры и начали закидывать, нас страйками закидали. При том, что у нас в конце статьи была ссылка на статьи Академии наук России. Да? Вот просто вот такой вот был поминальник, просто мы там каждое слово выверяли. Но вот тема оказалась такая, и аудитория оказалась настолько не готова, да, они восприняли это как будто вот, ну, типа, мы неправду говорим. Ну, мы там каждое слово под лупой смотрели, потому что, ну, тема такая, да. Но, с другой стороны, пройти тоже неправильно. Тем более, если есть научных источников. Это же правда. Вот. И после этого, что самое мне не понравилось, ладно, эти люди закидают. Сам Яндекс.Дзен себя повел неправильно. Они говорят, ну типа вот у вас из-за вот этой статьи, мы говорим, хорошо, мы, во-первых, мы готовы отстаивать каждый там абзац, да, в этой статье, потому что, ну, у нас есть подтверждения научные. Они не слушают, ну то есть вообще не вступают в диалог, да, и продолжают нас понижать в выдаче. Да, вот, ну, то есть не видят, не дают нашим даже подписчикам наши смотреть. Вот. Мы потом говорим, хорошо, но если вы такие, давайте мы снимем эту статью, у нас там еще сотни статей лежат, давайте канал оставим. Они тоже продолжают не реагировать. Я говорю, ну это свинство, и это просто, ну, как бы это вот, как сказать, это очень некрасивое поведение со стороны платформы. То есть они даже в диалог не вступили. И они даже, вот наши предложения, я просто взяла и закрыла канал. И у нас год не было Дзена. Но когда все это вот началось, подумали, ну у нас мало осталось платформ, нам пришлось вернуться на Дзен, и мы сейчас начинаем все сначала. Да, начинаем все сначала, это не идет, там очень много всего. И вот сегодня мы там разместили материал несколько дней назад про приемные семьи, которые принимают детей другой национальности, другого типажа. Как они с этим справляются, да, и как, то есть такой большой, мы его долго готовили материал, мы его разбили на 3 части, потому что он был 20 тысяч знаков, ну то есть это неподъемное, больше 5 тысяч не читают, да? А там 20, и вот мы разбили его на 3 части, и одна из 3 частей залетела. Вот мы сейчас обсуждали на летучке, почему именно она, на наш взгляд, не самая интересная история, там было 3 истории в материале, мы вот каждую историю сделали отдельным материалом и залили. То есть все вместе лежит на портале, это можно читать, но для Дзена мы переформатируем это все. Ну вот, собственно, такая история. И сейчас мы посмотрели, там, значит, за 2 суток 33 тысячи просмотров. Это неплохо. Это неплохо, при том, что, ну, как бы канал такой,
он только-только начинает в себя приходить, да, там на меньше. Но давайте мы вернемся, во-первых, вот к этим темам, да, которые мы нашли, а во-вторых, кто здесь еще вот конкретные блогеры, у вас есть идея, что мы можем сделать вместе? Потому что нам сказали, что у нас следующее мероприятие. Да, в 4 Да. тут будет. 4. У нас 20 минут с вами. Давайте срочно, кто здесь вот блогеры, и у кого есть идеи, что мы можем сделать прямо сейчас вместе. Здесь начнется мероприятие, мы пойдем на улицу или еще куда-то делать вместе. У кого что есть, какие идеи? У Ну, вас есть, сколько у вас подписчиков? Ну, на самом деле, я начинающий блогер, так сказать, в Инстаграме когда-то этого. Вот, дорогие, уважаемые друзья, коллеги, хотел бы вам предложить. У нас в Республике Саха-Якутия очень много таких личностей, как Амосов, как Аюнский, как Аджаков. А вы не представились? Меня зовут Артемий Василий Васильевич, студент МТК «Суаник» первого курса. Я в прошлом году набирал команду, и в этом году тоже набрал команду, да. И получается, мы хотим создать мини-сериал про таких выдающихся личностей, как Амосов, Аюнский, Аджаков и так далее, Винокуров. Вот. И для нас сейчас, мы начинающие блогеры, как сказать, поэтому нам нужны такие профессионалы своего дела, как сказать. И у которого есть охват именно, аудитория есть. Но у нас аудитория, к сожалению, пока что маленькая. Сколько? 1000 всего лишь. 1000? Да, Ну, это очень мало. Это неплохо, все равно неплохо. Поэтому, дорогие товарищи, для меня честь сидеть в одном в аудитории, как сказать. И давайте... У вас 9, да? Вот 9, 10, 9,5. полмиллиона, полмиллиарда. Поэтому, дорогие товарищи, давайте работать именно во благо республики. Снимем сериал, и туристы, считай, придут именно за этим интересными людьми. Ну, вот это интересная идея, как знаковых личностей региона, как их завести на новые площадки, чем они могут быть интересны. То есть здесь вот произносишь там имя, да, Кулаковского, Аюнского, да, и все понимают о чем. И я понимаю это о чем, потому что я давно этим занимаюсь. А если за пределами республики, никому не понятно. Так же, как я вам скажу, кто такой Яковлев? Вот вам же тоже непонятно. Вы не знаете, кто такой Яковлев. В Чувашии Яковлев это, как Кулаковский и Аюнский вместе, да? Это как бы просветитель чувашского народа. И послание его, обращение к чувашскому народу, это там в школе учат и так далее. Все знают, да, там вот. Хотя оно очень сильно перекликается с посланием Кулаковского. Очень сильно. Там очень много есть похожих вещей, хотя они вот за 1000 километров друг от друга были. Да, и это такие вот просветители. Как это сделать, это, мне кажется, прям вот, я согласна бы, вот еще такой мозговой штурм нужен. Нам нужно собраться и подумать, через что вы можете для молодой аудитории и вот в это пространство завести этих знаковых личностей. Вот через что, потому что просто так сказать, он сказал то-то, никто не будет слушать. Но мы уже в начале пути уже есть, сценарий пишем, как сказать. Уже вот моя команда именно адаптируется, как сказать, именно на пороге дороги, посадят демали. Исследование, да. Мы исследуем, камера уже есть, ноутбук уже есть, только нужны эти именно историки. Да это можно снимать из телефона, не обязательно вам камеру. Чтобы вот именно качественно было. Это опять не важно. Вот не важно. Вы наберите сначала аудиторию, потом у вас все будет. Думать о том, что у вас контент появится от того, что у вас будет хорошая камера и качественные съемки. Нет. Сейчас нет. Да, пожалуйста. Да, у меня вопрос. Да. Не идея, к вам вопрос. Как вы относитесь, вы лично, как человек, который занимается межэтнической вот этой вот всей историей, к тому, что у нас на государственном практически уже уровне в последнее время в риторике слова «российский» и «россиянин», «российское» заменяется словом «русский». Вот как это на ваш взгляд, и как это воспринимается в других регионах, потому что в национальных регионах это как-то
ну, по-другому воспринимается, чем, может быть, вне национальных. Вот я запуталась. Ну, немножко, сказала. да, я поняла, немножко не по теме нашей встречи, но я отвечу. Дело в том, что очень долгое время у нас был такой очень сильный перекос, начиная с 90-х годов, когда, ну, вы, наверное, знаете, у нас произошел такой национальный ренессанс этнический, да, все начали создавать национальные культурные объединения, по всей стране это было. И все объединения регистрировали, кроме кого? Кроме кого? Кроме русских? Кроме русских. У нас всегда была русская община в Якутии. Русские национально-культурные объединения по всей стране не регистрировали вплоть до десятых годов. Кроме Якутии. В Якутии всегда была русская да. община. Вот смотрите, это нормально? Это нормально? Как бы это является знаком равенства? Мы все были равны? Или это все-таки было, ну, не очень нормально, мягко скажем, да? То есть кто-то решил, что если так же, как у всех, все хотели возрождать свою культуру, язык, традиции, то есть для этого все создавались, да? То есть сказали, да, все возрождают, а вот если русские это будут делать, это уже будет национализм. Вот какому идиоту это пришло в голову, и поворотный момент случился в 2011 году, когда случилась Манежка. То есть это было фактически публичное унижение самого крупного этноса в стране. И это была как бы фактически бомба замедленного действия под всю страну. Вот этот вот идиот, который это все продвигал, да, причем люди хотели так же, как все остальные, собираться там, да, праздники справлять и так далее. Но им говорили, нет, вы националисты, раз вы русские собираетесь. Он говорит, ну как же, вон татары собираются не националисты, а мы, да, татары сохраняют культуру, а вот русские соберутся, будут националистами. И вот пока не случилась Манежка, пока уже как бы не увидели, что это, ну, запредельное, просто запредельный бред, да, и уже вот сейчас люди просто выйдут и все снесут нафиг, да, потому что уже, когда вышла молодежь на Манежную площадь, ведь по всем подсчетам, к сожалению, 70% москвичей поддерживали это, разных национальностей. И если бы их тронули тогда, хорошо Колокольцев умный, он вышел с ними разговаривать. Их не тронули, да, они спокойно разошлись. Если бы кто-то тронул, вышли бы взрослые. И вот здесь вообще неизвестно, в какой бы мы стране с вами жили после этого. И была ли бы она. Вот это к вопросу о тонкости национального вопроса. Вот кто-то решил, что всем можно, кроме русских. Потом уже это прошло, сейчас уже не так это актуально, да? Сейчас многие национальные общины отмечают 30 лет, да, им вот, ну сколько-то, вот как вот с 90-х годов они так вот, а уже как бы это не актуально, и русские общества не создаются, и даже нету фактически с кем разговаривать. Говорят, ну хорошо, вот да, есть вот у нас в Совете, в президентском, да, есть, допустим, Союз армян России, ну якобы все организации армянские там объединены, ну более-менее можно считать, что этот человек как-то что-то представляет, руководитель этого Союза армян, хотя тоже большой вопрос, да, но тем не менее. А русских кто представляет? Он говорит, президент Путин. Я говорю, ну хорошо, он сам с собой сядет, говорит, да, я как президент, с тобой как с собой, как с президентом, как с руководителем, как бы, и с представителем русского народа сейчас поговорю, да, сам с собой, раздвоение личности. И понимаете, вот эта вот штука случилась, и в критической ситуации сейчас это идет, знаете, маятник всегда, вот слишком его оттолкнули не в ту сторону, это было огромное унижение. Во всех русских областях не понимали, они задавали такие же вопросы. Вот я приезжала, мне говорили, а почему? Мы что, второго сорта? Как мы в своей стране второго сорта? Нам нельзя даже создать общество. Мы не можем ни на грант подать, никуда вообще нигде заявиться. Да? Мы вообще кто здесь? Мы кто в нашей стране? И вот то, что сейчас происходит, когда критическая ситуация в стране, когда это все, да, вот этот маятник, он отклонился. Конечно, как бы русская там армия, когда говорят, ясно, что там все национальности. А вот это же опять же отказывает русским в их идентичности национальной. Ну вот, когда мы говорим русский в смысле, как понимаете, говорит, вот, да, вот понимаете, вот этот маятник, да, вот прежде чем он придет в среднее положение, да, вот его если вот сюда вот оттянули по какой-то причине, то он куда пойдет? Он вот сюда пойдет, да, потом он начнет потихонечку успокаиваться. Поэтому вот я к этому отношусь вот как вот к этому. Маятник раскачали, 30 лет его качали. И сейчас, когда критическая ситуация, вот он вот так вот его шкалит. Да, он придет в норму. И все это прекрасно понимают. Люди, которые находятся в зоне СВО, они не делятся, вот точно не делятся. И я вам честно могу сказать, я там была, да, и я могу сказать, что там нет разделения. Потому что там люди уже стоят как бы перед жизнью и смертью. И там уже все братья. Или ты вместе выживаешь, или ты вместе погибаешь. И ты уже не делишься, какие у тебя глаза, какие у тебя скулы, какое у тебя там, да, что все как бы или помогают, или все кончается для всех одинаково.
Поэтому вот к этому надо так относиться. Но говорить о том, что это вещь, которую мы должны пережить, и она была сделана 30 лет, и делалась 30 лет, к сожалению, это так. Ну, вы знаете, у меня с одной стороны было такое сначала противоречие к этому, да, потом я работала в телевидении, и к нам тут приезжал тоже на форум, тоже, по-моему, с общественной палатой делали форум, не помню, приезжал военкор осетинский с псевдонимом Ксанти, рассказывал, как они там, вот он мне дает интервью, а у них их отряд стоял как раз в Херсонской области, а наши снова в ДНР. Я говорю, а какие вот там люди в Херсоне? Обычные, такие же русские люди, как мы с вами. Мы же с вами русские люди. Ну, да, да. Ну, на самом деле, да, мы с вами русские люди. Вот я русский человек с такой вот фамилией, с этим, да, у меня абсолютно русский менталитет. И мы все с вами в чем-то, у нас есть особенности, да, и это наша большая сила. Но так, в принципе, да, вот как бы в целом, в общем, вот русскость как государственность такая, да, она наша. Поэтому, да, это очень... Спасибо вам за вопрос, но, говорю, немножко не относится к тому, что мы здесь. Да, но вот это моя позиция такая, да, и я очень много говорила об этом не только тогда, когда это уже как бы начало качаться в другую сторону. То есть и в нулевые годы я много говорила, что это бред, что нельзя создавать русские организации, а нельзя было везде. А больше того, во Владимирской области, в Тульской области приезжаю с лекциями, говорю, хорошо, а как у вас, значит, как вы освещаете национальный вопрос с журналистами, да? Они говорят, ну вот у нас там живут узбеки, там живут киргизы, мы про них написали, про это. Я говорю, подождите, Владимирская область, а русские-то у вас живут? Владимирская область, русские-то, да, есть, а что, про них тоже? Я говорю, а как? Вот про национальности вы про все рассказываете, а про русских нет? Вы как должны воспринимать себя русские, живущие в Владимирской области, когда им в национальном вопросе рассказывают про кого угодно, кроме русских? Вот так же абсолютно. Сейчас уже все изменилось. В 23 году был форум в Вологодской области. Ну, сами знаете, Русский Север. Я специально туда поехала, тоже как бы участвовать на мероприятиях этого форума. И для меня было интересно вот посмотреть, вот мне, как представителю Якутии, Русский Север. Чем он так знаменит и что я должна для себя, допустим, взять, да? И, ну, помимо основной программы форума сообщества, где мы отработали на наших площадках, у нас в Общественной палате Российской Федерации есть день дополнительный для посещения, нулевой день, и где мы знакомимся с деятельностью НКО, с регионом, посещаем какие-то культурные места. И вот поехали мы вот в храмы Вологодской области, непосредственно известный старинный Ферапонтов монастырь, да. Там это грек, фрески грека. Да. Кроме того, Иван Грозный, да, Вологодское кружево, сегодня надо было мне его надеть, как бы, да. Ну, и, соответственно, вот вы только что до этого недавно говорили о том, что человек должен как-то вот позиционировать себя. Там девушки, которые меня водили по этим местам, окает, говорит особенно, окает, Вологодская, да, я вот им говорю, пожалуйста, поговорите, скажите мне на своем, таком диалекте, чтобы я воспринял это на слух. И вот девушка очень хорошо, прямо полностью, с говорком, полностью, она говорит нормальным языком, может говорить, все понятно, говорит, с вологодским таким окрасом. Ну, на самом деле, конечно, поездка вот лично для меня оставила какие-то такие очень хорошие, добрые впечатления. Для Вологодское кружево, там, ассоциация с невестой, что вот это, там и рекорд Гиннесса установлен и так далее, это все интересно. Но обмен вот этот какой-то должен быть, в любом случае. Если вы говорите вот о русских в целом, да, и, когда ты поедешь за Урал, про Якутию тоже много, вернее, немного, мало знаю. Потому что в 90-е годы я училась сама на Урале, восприятие было, что мы на оленях ездим и так далее. Сейчас все считают, что якуты на оленях. Сейчас получше. Я говорю, на лошадях они, на лошадях. Сейчас получше, тем не менее, уже, я думаю, ситуация все равно в корне поменялась. Но тем не менее, вот нужны какие-то программы, я не знаю, какие-то проекты, которые вот, молодежь в особенности, наверное. Ну вот это как раз может быть все в этих роликах, в этих соцсетях. Это можно сказать, что, ты якут, как у тебя много оленей? Да нет у меня ни одного оленя, а что это ты такой бедный? Да нет, даже у меня лошади. Что олени, они у других народов, не у якутов. Да, вот это вот минимум, что можно вот такое сделать, да, ты любишь там оленину. Ни разу в жизни я не ела оленину, как мы вчера с Кириллиным сидели, он говорит, что ему все ему в Хабаровске говорили, ты, наверное, оленину любишь, он говорит, я вообще никогда ее не ела. Он говорит,
ну как же, ты же якут? Он говорит, ну да, и что? Говорит, у вас там олени, да нет, у нас лошади. Ну, то есть это вот, ну, интересно, да, так, вот это тоже то, что кажется элементарным, вот это к вопросу о том, увидеть в своей жизни то, что мимо проходишь 10 раз, кажется элементарным и неинтересным. На самом деле, вот этот взгляд должен быть, что это интересно, что все, что вас окружает, это супер и это интересно. Это и для журналистов актуально, и тем более для блогеров актуально. Почему отчасти как бы успешны те, кто приезжают откуда-то? Они приезжают, они на все говорят: вау, вау, вау. Да? Вот он на все ходит и говорит: о, да, а вы проходите. Вот это разная реакция, да. Хотя мимо одного и того же, да. Вам на что интереснее смотреть? На вау или на Конечно, на вау, да? То есть вот это вот вам хочется этой эмоции, да? Вот Даша говорила, пока я там выбегала, да? Вот тоже она вам рассказывала, что эмоция, она рулит. Люди приходят за эмоциями. Давайте, у нас осталось совсем немного времени. С кем и что мы будем делать? Кто еще? Вы блогер? Ага. Блогер? Да. Можно я пару слов скажу? Вы туризмом. Вы туризмом занимаетесь. Так, кто у нас ну блогер? Вот я блогер. Ага. Ты блогер? Да, такой. Вы блогер, да? Да, я блогер. Ага. Ну, у меня в Ютубе 10 тысяч подписчиков. Это очень хорошо. В этом, в ВКонтакте 8,5, Одноклассниках 4. Ну, так вот, вы просто... А Дзен и Телеграм не зашли почему-то, потому что там текстовый формат, и я все-таки сложно для меня писать эти длинные там тексты умные. Я просто... И вот этот шортс, про который я Даша говорила, да, это дает достаточно хорошие просмотры. У меня есть как бы хобби, я каждое утро фотографирую свой домашний градусник. Ага. И вот размещаю в ВКонтакте, Одноклассниках, в WhatsApp и в Телеграме. И недавно начал размещать в Ютубе как шортс, да, там где-то секунд на 20-30 секунд. И где-то в день дает порядка 2500 просмотров вот моего градусника. Ну, видите, это вот, да, вот он нашел градусник, и он каждый день, он каждый я день... не нашел, жена купила, это более 10 лет назад. Это классно, и выход нашли. И со всей России люди смотрят и говорят: у нас там столько-то градусов, вот, у нас там столько-то. И такая вот переписка. Вот, смотрите, самое главное, вы показываете градусник и спрашиваете: у нас сегодня минус 42, а у вас сколько? Все. Я даже не спрашиваю, они сразу... А вы попробуйте спросить. Да. Вы попробуйте вот на фоне. Да. Спасибо за совет. Спросите: а у вас сколько сегодня? Да, у нас сегодня тепло, минус 42, а у вас сколько? Да, у нас бывает и больше, и все, и у вас пойдет прямо намного больше. Чем больше вот я будет, спрошу обязательно. Да, чем больше будет реакции, тем больше будет выдачи вы. Ага. Чем больше у вас будет комментов, тем больше вас будет выдавать, у вас повысится. Да. Посмотрите, вот спросите и сравните с тем, где вы не спрашиваете. Ага. Да, и вот сразу у вас будет разница. Давайте что-то придумаем с вашим градусником или с чем. Да. У меня есть еще этот блог, я размещаю посты, вот этот, да. И вот насчет русской культуры вы вот сказали же, у нас вот есть этот ямщицкая такая местная, локальная такая разновидность русской культуры. Да, у нас писали, вон. Ага, вот это я сам родом с Хангаласского улуса. На якутском языке, да, вот с Хангаласского улуса, вот земляк этих ямщиков. И у меня очень много постов про ямщиков. Ага, и видео я и вот их выступления снимаю, там, песни, там, так далее. То есть у меня в блоге, ну, в Ютубе много, и в блоге тоже постов. Вот я сразу предлагаю, вот как минимум 2 человекам сейчас подумать, что мы останемся чай выпьем с вами еще, и придумаем сейчас быстро что-то снимем вместе, разместим у меня на канале со ссылкой активной на вас, и у вас на канале со ссылкой на наш канал. То есть это как бы, ну вот такой будет обмен, да, надо начинать с чего-то, да? Я бы, как, например, вот использовала, вот если есть человек, на самом деле, что важно, что вроде бы такая простая, казалось, мелочь, градусник, но это огромная польза. Постоянство, ежедневность. Для ежедневности и плюс это польза. Это польза, да, польза это можно людей. использовать, это касается каждого. Каждый смотрит утром на температуру. У меня тоже висит градусник, и я на кухне подхожу, да, я могу в телефоне посмотреть, да, но я все равно подхожу, и у меня вот этот вот, да, такой вот градусник с этой красной штучкой, да, там спирт или что-то там. И я все время, значит, смотрю, вот вроде бы могла бы не смотреть, а в телефоне глянуть, но мне всегда главное посмотреть на этот градусник у меня, да. И вот это вот
И вот после моего градусника, да, в Якутске начали печатать температуру в 2 местах. И в аэропорту, и на Гемиине. Потому что в аэропорту холоднее на 3 градуса. А еще где? Гемиин, где находится вот ихняя, вот, ну, где метеорологическая станция находится. И метеостанция в аэропорту. Ну, то есть вы это- инициировали даже как бы Ну, расширение? и может быть, я не знаю, но это, очень может интересно, быть. да. Но это Ну, вот- после того как, потому что возникли вопросы, что у меня на градуснике одно, а в прогнозе говорят совершенно другое. То есть еще решили, что, может быть, вы неправду говорите, что, может быть, у вас там что-то... Нет, с градусом. все начали подозревать, что метеослужба врет, потому что... Это вообще супер. Вот раньше была всегда одни данные только были. Вот там, где сама метеостанция находилась, оттуда всегда данные подавали. И у нас было очень большое возмущение, что там дают данные, и, допустим, школьники, родители, особенно школьников, возмущались. Ну как, у нас же на градуснике там минус 46, то есть у нас с 45 там актированные дни начинаются. А там дают минус 42, нет актированного дня. Ребята, посмотрите на градусник, да, что как отпускать Ну, это детей. вообще И абсолютно потом- прикладная история, да? И потом то есть, стали еще ветер добавлять. Во сколько? Потому что когда я жила в Казахстане, у нас было, если минус 40, то не шла младшая школа. И мы все слушали самое, радио. У нас а 45. А если 45, то не шла уже средняя школа, а старшеклассники только Тут шли. то же самое. Не, у нас А щас, как я 45, буду- 48 и 50. А 45 не идет младшая школа. Да, 45 младшая, с 1 потом по 5, 48. 48 с 1 по 8. Да, и 48 до минус 9, 57, кажется. а потом до 50 уже не идут все. И главное, когда ветер 1 метр в секунду. У нас зимой стало ветрено, раньше ветра не было же. Если 1 метр в секунду, то добавляет А температуру. дети садовского возраста в любой погоде. Да, для них это не касается. Сада это не касается. Ему снесет, унесет. Но это знаете, с чем связано? Я вот тоже все время задавалась этим вопросом. Детей, дошкольников родители водят. Да, так один. А эти могут Но самостоятельно. знаете, что мы поэтому- делали в Северном Казахстане, когда было минус 40 и младшая школа не шла? Вся младшая школа была во дворе, мы на горке бежали. Мы все сразу туда бежали. Ура, в школу идти. И бежали кататься на Можно санках. я еще обращу Да. внимание еще на одного нашего блогера, который находится здесь, кстати. Это блогер, он ведет YouTube-канал «Жизнь Эвена». Афанасий Слепцов вот он сидит. У него более 85 тысяч подписчиков. О, молодец. Сурово молчит. Ага. Вам надо на чай Прокачу. Да, мы на чай ставим. Ага, пусть он немножко расскажет. Да. Ну, про чай даем внимание. Меня зовут Афанасий, я по Равельскому Анту, ведущий канала Evan Life. Я начинал лет 5 назад, сейчас у меня 87 тысяч подписчиков. Ну, я вообще представляю север Якутии, да, это значит, я именно Эвен Якутии. Рассказываю про Эвен. Как живут Эвены, быт Эвена, как мы охотимся на якутского снежного барана и как мы ловим Северного барана? якутского Гордого барана. Горного барана? Есть такой? я даже- Снежный баран. снежный баран, Да. чебуко, да. Ух ты, а где он обитает-то? В горах. На Сибири гора. Я даже не знала. Я, честно говоря... 70-80 тысяч пока у себя. Популяция очень хорошая, поэтому, так как мало кто охотится, поэтому именно, наверное, только мы сами охотимся. Ух ты, вот это Очень, здорово. очень такая сложная охота, поэтому. А почему сложно? Этот баран какой-то хитрый, да? Ну, само Они собой, на горах. да. Ну, а что, Это ну, на необычно, горах и на это очень горах. уникальное А не животное. угонишься за ним. А, то есть это Они скалы. ну, какое-то поведение такое интересное, да? Это уникальное животное. Ага. Ну, Даже- слушайте, даже в 85, Якутии, да. видите, да, это Ну, прям даже в супер. Якутии про барана мало кто знает. Да. Да, очень. Даже они тут горы не видели, потому что город от нас, да, река Тумара отсюда 300 километров. А Тополина, они же знают, да, это 1000 километров, да? Разница большая. Да. 300 километров, все. А что вам пишут? Что вам пишут в комментариях? Да, про, ну, как сказали, да, про нашу Якутию мало кто знает вообще. Вообще, они, у них, ну, на эту тему постоянно вообще, у меня там по 5000 комментариев висит, даже по 3-4 тысячи. А что они пишут там? Что? Да, как сказать, ну, Расскажите еще, допустим, или еще что-нибудь об этом. Или это не может быть. Сейчас там. Я поняла, что у нас сейчас следующее мероприятие. Да. вообще, был
почему живете в Якутии? Почему в такой мороз Чего не живете? уедете? Да. Приезжайте к нам все в слушать, Москву, да. будете жить в Человейнике, да? Ну, сам так, 10 да. тысяч человек в одном доме, будете жить. Почему страдаете, живете на севере? Самое интересное, да, страдаете. у нас есть горные речки, да, они зимой не мерзнут. Я вот однажды заправила Nissan Safari, да, у меня джип. Это было где-то в феврале. Мы ездили по речке, а машина у меня вся во льду вообще. И откуда вы там воду нашли? Замазать, да, все-таки. Поэтому это очень много. Вот это видео у меня набрало 25 где-то миллионов. Вот. Ага. А вас попросим остаться. Да. А вас попросим остаться. Я бы очень хотела, чтобы вы друг другу тоже помогали. Да. Я вам, как бы, вот мы снимем с вами, мы разместим активную ссылку на вас. Мы, может быть, даже прямо в титре, да, напишем. Да, прямо в титре напишем, где вас искать, да, чтобы, ну, чтобы часть, то есть я поделюсь с вами аудиторией своей, да, кому интересно, они к вам перейдут, да, но я бы хотела, чтобы вы и друг с другом тоже, чтобы вы друг другу помогали, потому что вас не так много, 85, здесь, значит, 10, да, ну, если мы считаем только по Ютубу, да, 10, 85, 10, да, ну, 9,5, 10, да, вот уже, значит, мы набрали почти с вами 100 тысяч. Если вы друг с другом поменяетесь, да, то у вас может стать 90, у вас может стать, допустим, 20, у вас тоже 20 может стать. Да, то есть... Давайте для ютуба нашего телеканала тоже сделаем, у нас 100 тысяч. А вы с ними чего не делаете? Тоже их вытаскиваете, местных блогеров. Да? Вы молодцы, что у вас 100 тысяч, конечно. Ага, дорогие участники нашего такого прекрасного Нам не хватает общения. времени. У нас сейчас еще подключение с Москвой должно быть, мероприятие у нас по выборам. Все. Поэтому, Маргарита Арбитовна, дорогая, Давайте спасибо вам сфотографируемся большое. вот здесь, вот, давайте сюда все. Нет, там в коридоре. Пойдемте в коридор. Спасибо. Ну еще на чай остаемся, вот 3 человека остаемся, да? Да, в соседнем помещении. Да, в соседнем помещении.